Більше 400 мільйонів гривень буде у цьому році витрачено на обласні дороги. Перший заступник голови Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник у Корені змінює підхід не тільки до капіталовкладень у дорожнє покриття, а й у процес ремонту та контролю за роботою підрядників. Хто не дотримуватиметься гарантії якості, буде позбавлений прав на участь в обласних тендерах. В прошлом было начало, в этом году уже пошло продолжение. У нас здесь абсолютно совпадают позиции с областной администрацией. Все время увеличивается капиталовложение в дорожное покрытие. Но не только капиталовложения, а еще и подход к ремонту дорог. По тем дорогам, которые финансируются областным бюджетом, не только в трехкратное увеличение денег, предусмотрено, а трехкратное. То есть в общей сложности совокупно более 400 миллионов гривен будет потрачено на дороги области в этом году. Но также введены принципиально другие критерии подхода к участникам этих работ и требования по качеству. Значит, сейчас есть у нас согласованная позиция с администрацией о том, что по всем, без исключения, дорогам, которые ремонтировались в прошлом году, проезжают специальные комиссии, включая общественные организации, такие как Автомайдан, то есть те известные. Эти комиссии, они по каждой буквально дороге выводят перечень претензий, которые существуют к тому, кто выполнял этот ремонт. Эти претензии предъявляются исполнителю работ в соответствии с договором на гарантийное обслуживание. И компания, которая это выполняла, она обязана выполнить ремонт дорог за свой счет. И мы договорились с администрацией о том, что та компания, которая не выполнила условия гарантийного обслуживания дороги, она в принципе не будет допускаться к тендерам больше вот прямо запретительным образом. То есть только те, кто за свой счет отремонтировал. То, что он сделал плохо, это, по нашему мнению, приведет к большему отве уровню ответственности вот тех производителей, которые делают, и ну, к увеличению, так сказать, общего качества и долгосрочности эксплуатации этих дорог.